Доброго дня, шановний глядач. Всім підписчикам YouTube, привіт. Значить, Сьогодні у нас 11 січня. Вирвались ми покупати, на вулиці у нас сьогодні прекрасніша погода. Значить, Температура десь 5 градусів. Десь, звісно, в полях, в лугах вітер сьогодні. Такий, навіть по верхушках дерев можна глянути, але в лісі красота. Чітко, вітру немає, тихо, спокійно, сонечко світить. Ну, копаю я вже десь. Та, мабуть, Ходили-ходили. Блин, знайшли монетку серебряну. Зразу е -е, тільки зайшли в ліс, здоровий дуб такий, ну, год 400, мабуть. Я почав копати коротше, надоїло під корнями. Ребята докопали, але серебряна монета класна, ну, непонятно, що яка, звісно, будемо вдома дивитися. Але лопати розрубали пополам. Ну, така. Значить, А я ходив-ходив, ходив. ходив, ходив. Там он какая-то типа, дорога старая, там, путя. И выпали первые монетки. Значит, чего первые? Потому что пришел звук, значит, отсюда я уже вынял. Значит, это це... це... у нас три копеечки. Сейчас, секунду. Лежит снег, конечно же. Так, три копеечки. Облом. Вода вообще невидима. Сейчас, секунду. Ёлки-палки. Короче, камера не фокусируется. Год стартый, то ли 32-й. 32-й, скорее всего. Но ничего. Хорошая, хорошая монетка. И вон еще торчит одна монетка. Класс якась какая-то потеряшка якісь то Сейчас задыримся. Ребята, тоже 3 копеечки. 30. Блин. Камера Panasonic не фиксирует. Ни фига. Фокуса нема Ни Ну, короче, такие две монетки по 3 копеечки. Одна, скорее всего, 32-й год. ця 31-й сохранчик всій, звісно, получше. 31-го зараз. Сейчас... Да. Клас, взагалі, наконець-то. Я вже думав, що поїду без знаходок, але нічого. О! Я ж кажу, класний день. Секундочка, ще прозвеню. Попробую. Ні. Так. Так, немає. Ну, шукаємо далі, не знаю, може ще щось вийде. Давайте так значить дивимося. Все була ямка, де ми викопали дві монетки. І рядочком зразу випав патрончик. Наверно, все-таки якийсь солдатішка віддихав тут. Лібо не знаю, але чого тут. Я пойму патрон, показує Як чорний метал. Думав не копати. Думаю, та ладно, викопай. Подивлюся вдруг чи чита і оказався патрончик. Звичайно, Ніч, ну, немає нічого тут. Коротше да, такий Сейчас пошукаю, сейчас на своем месте мы же шешем. Добренько. Давай то дальше. Так, следующая находочка у нас. Перед тем, правда, болотика шеша одна. Сила пулька. Пуля. Вот это, вроде Я в пулях не разбираюсь. Что это? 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 тут, наверное, боевых действий не было. Какая-то просто была стоянка, солдат, наверное. Потому что уже патрона целых четыре 4 патрона. Таких не осколки, не макупаю. Сай черный, сай. Не было ничего интересного пока. Ну что, шукаем дальше. Так, ребятки, сигнальчик. И вот, как-то так получилось монетка, мелко алая монетка. Довоенно уже, бачено, реформено. Значит, что у нас? Две копейки 31. первого... Не видно куда. блин, камера. Фуфло, -фу, короче. Короче, две копейки 31 первого года. Жаль, что 27 <смех> ничего. <смех> Хорош. Класс. Уже, блин, реально хуже уже. Сейчас от наверное. В лесе мусора, в принципе, мало. Там пробок вообще фигня. Штук 30, можно нашел. Вот водка такого сучасного мусора майже немає. Пуговичку там он джинсы нашел. Ну, вот, в принципе, сигнальчик такой был хороший порадовал. Ну что, шукаем дальше. Ребята, вы что не снимаю онлайн. Эх, я хоть бы попробовал, одна, другая, третья пробка, как На камеру что-то монетки не хочу вылазить. Значит, выкопал такую ямку, пришел сигнальчик. И мы имеем монетку, если не чистил. Значит, двигаемся. нас. Три копеечки, наверное, после реформы. Потому что такие убитые до Да, 75 -й. 1975 -й, вот. вот такие дела. Нормально. Шекаємо дальше. Значить, ребятки. Дивимся на ходочку. <сіхі> Лежав зверху, в принципі. Листя зняв. Я. Такий ключик. <сіхі> золотий. <сіхі> Там хтось тут ребята копали, наверное. Чисть пулі мд откопали. Сніг ямки не видно. Така глибоченька ямка. Андони, ями не закопують, Нічого. Дедушка Хаббай на наклажет. Mm -hmm. Ну да, такая находочка. Все, берем. <laughs> шкаем дальше. Ну, значит, опять война. Значит, оно листья разреблено. Там, где я нашел ключика. Прошел буквально, вот. Наскучил патрончик. Да, тут точно какая-то была дислокация каких-то войск, наверное. Стояли войска тут. якась впадина пішла а там далі дорога в село напевно ну, на цьому п'ятаку як би були якісь війська радянські стояли німці оттуда наступали з тої сторони М -м ну так шукаємо далі так значить нас очередний сигнальчик і у нас випала пуговичка пуговичка Сейчас. Молоток и шприц. Шесть, Соска. Железнодорожник, наверное, какой-то. Так, прикольная полочка. Значит, с ушком. Силым, правда, задержала. Как это? Как это? Короче, дома помыем, покажем. Шкаем дальше. Так, ребята. Уже, блин, смеркая. Значит, пишу в сигнальчик довго лазаними по полях по ай блин одна копеечка 37 -го года сохранчик классный Но уже герб герб класс значит покупаем трохи давайте Значит, выпала следующая монетка сегодня реально день СССР. 10 копеек 1948 года. Сохранчик. Сохранчик. И есть буковки. Почиститься. Так, хорошо, что я дальше. Еле нашел ты. Текала от меня. Значит, дивимся. Монетка. Монетка, одна копейка, я уже больше. 53-й год. Рады я сохранчик такие конечно бомба. Так, закончили мы копать, значит самые находочки. Получилось все монеток, все советы и одна булочка Так. Денис, на Денис нас сегодня отличие как всегда. Сегодня, как всегда. как всегда. Ой, обалдеть. 5 копеек. И в фоне. Нормальный. Полушка. Тысячу

Серебро Київ. Relax> а там бачиш, там покопано нормально. Ну то так. Я копав. Та не тільки там до тебе ще копали. До мене копали. 30-й год. Лузери копали. Біля тих знаю, біля тих яблок понаходиться. Ні, копійки 52-го года. Класно? Ні, саме цікаво це мене там, Показуй. Вказують знахідки тараса. промпиком проверить, думаю. Да, может, может и сребло. Что mm короче. -hmm. Дв... двушка. Oh. Двушка. Непонятно, штучка. Не одна, блин. Ведь гармошки, наверное, блин. Короче. Вот так то тебе тоже инвалидский на тут вид коллекции есть, блин. Да, это тоже вид цей, блин. Угнай. Две копейки, три копейки. Потім непонятна копійка. Це ж розрубали туди? Да. Потім гудзик. Німецький від штанів загубив, блін. Коротше, гудзик, одна копійка. І 10 копійок українських. Все. Нормально. Все, ребятки, закончили накопати. Підписуйтесь на канал. Счастливо.